Ребята, всем огромный привет! Добро пожаловать на мой канал. Сегодня я хочу вам показать очень хорошее средство народное против кашля. Такое средство я сейчас буду делать для себя. И это очень вкусно, полезно и главное, что вы можете вылечить кашель. Кстати, тоже я стала чувствовать себя не очень хорошо сейчас. У нас холодно, и горло начинает першить, и кашель появляться. Поэтому я решила сделать для себя вот эту настойку и вам показать, из чего я буду ее делать. Вдруг кому-нибудь понадобится. Поэтому давайте я сейчас вам быстренько покажу и расскажу, как ее делать. Надо взять 2 лимона. Лимоны я помыла хорошо. Разрезаю. И теперь нужно выдавить будет сок лимона. Я буду выдавливать с помощью вилки. Все 4 дольки я буду выдавливать. Ну и получается вот такой вот сок. Сейчас я посмотрю, сколько его у меня получится. Можно там прям, чтобы мякоть была, ничего страшного. Только косточки надо будет потом вытащить. А так можно оставить все как есть. 2 лимона я выдавила, и у меня получилось вот столько вот. Так, сейчас я уберу косточки. Косточки не нужны. Вот сюда переливаю. Следующее добавляю 4 столовых ложки меда. Так. Где-то вот так вот. Ну, значит, добавила 4 ложки меда. И самое главное, что не надо размешивать. И теперь добавляю сюда, вот сколько получилось у нас жидкости лимона с медом, столько добавляем водки. Ну, примерно у меня вот здесь сколько, ну, наверное, вот так я сейчас добавлю. Да, вот так. Все перемешиваю. Ее надо принимать по 1 столовой ложке каждые 2-3 часа. Если у вас сильный кашель, то каждые 2-3 часа. Хорошо все перемешала. И теперь я перелью это в бутылку. Все. Так, закрываю. Вот так вот еще хорошо. Все перемешаю. И все, у меня средство от кашля готово. По 1 столовой ложке каждые 2-3 часа. Всем спасибо за внимание. Никогда не болейте, будьте здоровыми, берегите себя. Увидимся с вами в следующих видео. Всем пока.